Я свинка Пеппа. Хрю. Это мой брат, Джордж. Я динозавр ёпта. Это папа свин. А это мама свинья. Вообще-то сначала ты должна была представить маму свинью. Я лунтик, не Пеппа. Фую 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 фую. Папа, а как ты свистишь? Губы трубочкой и все такое. Фур прю прю фу. Папа, у меня какие-то неправильные губы. Согласен. Мама, я не умею свистеть. Ты бездарный чмо, даже я умею свистеть, лол. Джордж, а ты умеешь свистеть? Фую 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 фую. Пойду поплакаю. Сюзи, а ты умеешь свистеть? А как это? Лол. Губы трубочкой и все такое. Вот так. Фую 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 фую. Пойду прыгать по грязным лужам. О нет. Как больно. Фую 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 фую. Ура! У меня получилось. Пеппа научилась свистеть. Все умеют свистеть.